Ребят, всем привет! Приехал сегодня снять капканы. У меня на бобра стоят. Они у меня уже защелкнуты. Вот. Не знаю, посмотрю, как вода там сейчас на том месте, где вот мы с Женькой, с сыном лося видели. Вот. Кто не видел это видео, сейчас вот сюда подсказочку вставлю, вы можете потом посмотреть. Или в конце видео будет. В любом случае посмотрите. Вот. Сейчас загружаюсь. Возможно, еще где-то поставлю капканы, потому что там бобры есть. Взял с собой еще, у меня там пара капканов есть. Так что сейчас переставим с одной плотины на другую. По остановке сегодня снежок выпал. Вот видно, где бобры лазают, а где не лазают. Так что сейчас загружаюсь и потихонечку выезжаю. Так что смотрим. Смотрите, как весной вода осенью разливалась, как весной было. Сейчас упала. Вот это все, уровень воды был весенний. Сейчас еще большой до сих пор. Охренеть. Сейчас приваду проверим. О, ее у нас смыло. Офигеть. Кто бы мог подумать? Ё-моё, а. Вот так вот, ребят. Сейчас, секунду. Вот так вот, ребята, бывает. Здесь была выложена привада, вот в этом ельничке. И представляете, вот докуда была вода. Вот по льду видно. Это уровень. Весной не всегда так разливается, говорю. И приваду у нас смыло. Так что плохо. Смыло нашу приваду. Надо будет заново выкладывать. Ну, уже, я думаю, в другое место. Неудачное место выбрал. Я не думал, что вода так поднимется. Вот видите, по реке, вот сейчас поеду, еще раз обратите внимание, какой сейчас уровень, это еще большой уровень. И вот сейчас осень, да, ноябрь месяц, и какая была вода. Кто не видел, к примеру, можете видео посмотреть, там короткий отрывочек есть у меня, где половодье у нас это осеннее. Ладно, едем дальше. Тут сейчас ребята на каракате уехали, посмотрим, кто. Не знаю, я догадываюсь, конечно, кто. Ну, посмотрим, подъедем, спросим, что они тут делают. Я думаю, что рыбачат. Ну и заодно и спросим, что ловят в такой-то период. Вот, смотрите, какая вода была, какая сейчас она. Но зато в этом году рыбы должно быть осенью. Так что поедем по омутам жерлицы ставить, если лед станет, конечно. Чуть елки со льдом не унесло. Бревна какие приплыли. Вот так вот бывает. Вот такие пироги.
ребята переправу сделали. Интересно. Интересно. Пойдемте, дойдем. Нынче пока еще ничего не поймал. Еще пока только вот выставляюсь. Тут-то у меня давно уже стоят. Но еще не проверял. До большой-то воды поставил. А? Да, блядь, но в машине лежала, замерзла. Ты на чем сюда-то добрался? Что-то я слышал, тоже сделал, да? А я на каракате и приехал. Да? Где он у тебя стоит? А рядом с твоим стоит. Да? Надо посмотреть, что за аппарат. Давно собрал? Ну что, вот как раз первый выезд у меня был в открытии охоты в августе. Я что, весной после учебы начал только собирать хоть. Движок-то какой? А у меня 18,5 лифан. Стартерный тоже? Ну, у меня с вариатором, что это? Нет, стартер? Да. Стартер. Ну и как по топливу? Не знаю, что, езжу, нормально. Я и до этого-то ставил, с мотособаки снимал 15. 15 вполне хватает. Просто на мотособаку-то обратно комплектовать купил этот новый. В Кирове брал. Ну. Хули решили, блядь, что последние дни. Сегодня все. А. Вот в лимонах был, так 2 штучек вот поймал. Небольшие. По большой воде. Так больше вот где, когда это было? Позавчера. Чё себе. Одну-то до берега дотащил, а хуй подойдешь, вот так же лед навис вот на кусты, так же вот, блядь, и все, и не подойти, блядь, я к ней подойти-то не могу, блядь. Прыгала, отпала нах. Здесь же что, на лягушек же раньше ездили это. Тут же тропинка идет. До Графовского поля-то Овсяного доезжаешь. Вниз только спускаешься и все, ты здесь уже. Да я хуй знаю, что-то не бывал куда дальше. Больно по берегу тут, тем более по такому-то да, еще. Ладно, осенью по Чернотропу. Блядь, еще я с лодкой-то сейчас шел. Че вот говорю, вообще вот на каракате тут рядом, здесь ты больше километра прошел, считай. А тут что, 400 метров. 300 даже с чем-то. И под горочку тут. Там-то видишь, потом мы ж туда будем спускаться. Мы как бы из-за этого омута сюда и приперлись, и вниз пойдем сейчас по ямам. Там ведь тоже вроде на повороте-то омут. Есть ямка, да? А здесь сколько глубина? Да, приличная. Но его уже замыло. Он раньше-то хороший был, глубокий. Сейчас херня уже остается. А там что-то какая-то лягуша ходила, слышно, блядь, следы. А это Кольки приехал. Тоже капканы ставит. Он уехал, по-моему, в чертеж туда, я сейчас тоже туда же поеду. Да, туда ты сходил. Ты по мостику там переезжал? Да. Да? Я что-то, блядь, походил, посмотрел, не рискнул. А я что, по нему езжу, мы что, мостик-то сделали, тут тоже поля посеяны. По нему и на УАЗике по нему. И... Ну, так тогда можно смело ехать. Ну. А я что-то полез в объезд, блядь. Ты ж, наверное, и по следам-то понял, что мои, наверное... Да кто больше-то? Так вот, ребята на спиннинг в ноябре еще рыбачат. И говорят, что ловят. 2 дня назад пару щучек поймали. Вот. Ну что, мы сейчас выходим как раз через... У меня капканчик стоит. Вот, проверим ее. И пойдем к вездеходу. Вот так. Человека этого знаю, чей каракат. У меня есть видео, когда вот я только надумал собирать вездеход. Я прежде чем собирать, на разных моделях покатался. Вот и первый был как раз тот самый, вот, который сейчас стоит. Но сейчас мы подойдем, я еще вам его так визуально покажу. Вот. Расскажу, что за вездеход. Вот здесь хомут. Нынче надо будет пробовать жерлицы поставить.
вообще по лесу невозможно ходить. Сегодня снежок ночью подсыпал. Ну, небольшой плюс. Свежие следы куницы. Только идет немножко куда-то не в тему. У меня капкан повыше там стоит. Вот. Посмотрим. Авось и повезло. Повезет. Вдруг нам что-нибудь попалось. Ё-моё. Блин, ноги можно переломать. Ну что, сейчас мы проверим наш капкан. Так, что-то я вижу. Только что не вижу. А, нет, показалось. Показалось. Приманка лежит, капкан стоит. Ну что, куница неподалеку здесь бегает. Я думаю, в этом месте все равно она будет бегать, потому что эти завалы, лага такие идут. Места такие куница любит. Вот. Будем ждать. Что делать? Так, ну вот и подходим к нашим вездеходам. Так, что, пробежимся визуально. Вот мой. Да, так вот даже по колесам все видно, как раз широкий. Вот это Урал. Они у него, по-моему, камерные. Вот. Маленький кузовок. В принципе, что маленький? Такой кузовочек. Вот все просто. Датчик моточасов поставлен. Коробка. Все просто, в принципе. Вот. Тут он уже сам что-то колхозил. Глушитель делал. Стоял у него 2 ремня. Сейчас вот на одном что-то ездит. Поворотный механизм у вас. Вот. Решеточка, глушитель что-то переделал. Тоже предохранитель. Но он автоэлектрик. Ему бы еще и не сделать. Рейка 9-шна. Но ей уже хана. Видно. Вот она ходит, а переломный механизм что-то плохо работает. Ну ладно, что это, техника такая. Ездит и ездит. Зеркальце. Вот. Фары. Вот данный вездеход это ЗИС-5. Покупал у него в Вологде. Ничего, ездит. Плавает он. Испытания есть у нас на нем. Плавали. Так что техника какая-никакая, но везет туда, куда надо. Ну что, мы заводим свой. И к тому месту, где будем капканы снимать, переставлять. Посмотрим, что нам происходит вообще. Сейчас посмотрим.
хата у бобра. Зимой мы обязательно там будем ставить возле хаты. Где поглубже. Не знаю, что-то вот он... Вода, кстати, упала. Уровень. Не видно, конечно, что бобры-то лазили. Все тут съедено на них. Да. Не знаю, прогуляюсь сейчас по берегу. Что-нибудь там может есть. Ой-ой-ой, как бы не нырнуть тут. Здесь бы, конечно, воду бы пустить, чтоб не замерзало, бобры бы лазали. А до хаты ее хитрый, сделал ее вообще, ну, как бы кругом вода. Я могу, конечно, на каракате к ней подъехать. Подплыть, вернее, не подъехать. Но не буду этого делать. Вот. Я и так-то, чтоб сюда, блин, это, как сказать, не пешком идти. Доехал на каракате. О, приманку я взял. Ну ладно тогда. О. Я сегодня в коротких сапогах. Плохо ходить. Видите? Никак тут не добраться до хаты. Ой, блин. Хитрюга какой, да? Сделал как? В каком месте хату? Там ниже еще хата есть. Ладно, нафиг. Дождемся хотя бы ледочек, чтоб это подмерзло, чтобы это подъехать, ну, подходить. Где-то можно возле хаты на выходах поставить. Вот так вот. Выезжаем отсюда. Как заехал, так и выеду сейчас, только задом. Не буду разворачиваться здесь. Так вот. Блин, замерз я весь. Да. Надо каракат, блин, с кабиной делать. Я еще находился, весь потел. А сейчас у меня, блин, вообще спина околела. Фу-ху-ху. Так и простыть недолго. Да, одним плохо. Вот этим, что, блин, холодно. Зато весной, наверное, когда
тепло, летом красота. Надо какую-то съемную кабину делать. Блин, надо что-то покумекать и придумать. И чем быстрее, тем лучше. Ой-ой-ой. Так, вот так. Подъедем сейчас, зацепимся. Ух-ху-ху. Так, зацепимся, да. Каракат. Разгрузим немного. Так. Ну что, давай немножечко. Вот так вот. Чуть-чуть. Вот так вот. Все. Ключи достать. Массу выключить. С ручника надо снять. С ручника снять. Скорость выключить. Все. Нормально. Блин. Поеду еще куда не поеду. Сейчас пока только карабин достану из этого, из караката. Вот, а там сейчас видно будет. Может, что, куда еще заеду. Так что, наверное, съезжу. Так, в дальнейшем было решено никуда не ехать, потому что очень сильно замерз. Вот, выехал, потом зацепил, выложил все из караката, сложил в машину и поехал домой. Вот такая сегодня прогулочка вышла. Ничего нам не попалось. Капканы на бобра мы сняли. Дождемся уже заморозков. Вот, и потом поставим снова. Ладно, ребят, спасибо, кто смотрел. Всем до новых встреч. Подписываемся на канал. Пока-пока.